Ребят, всем привет! Сегодня я катаюсь на квадрике. У меня новые тормоза, новая цепь. Надеюсь, без поломок случится будет и все будет нормально. Сейчас был недавно дождь, но вроде он прошел. Там еще опять какие-то тучки идут. Но я надеюсь, что без дождя обойдется. Буду ехать медленно, спокойно. Сейчас уже стало все зеленое, лужица небольшая. Здесь вот уже нормально лучше. Поедем потихоньку уже, как я говорил. Так, вот здесь еще одна. По сильным лужам, конечно, ехать не будем. Будем ехать по тем, с которых я уверен, что мы проедем. Намыло. Все, проехали спокойно. Сегодня, возможно, я еще буду... У нас будет такая рубрика «Квадрик плюс костер». У нас уже как-то это было в конце марта. Я тогда с другом катался. Сейчас повторим эту рубрику. Ну, не сейчас, а чуть попозже. За сегодня я, наверное, буду выезжать раза 3 или 2 на покатушку. Вот это здесь глины. Въезжаем в лес. Там выезд из этой лыжной базы, а вглубь сегодня не поедем, так как скользко. Потому что скользко. Надеюсь, камера не залипла. Она не вся в грязи. И вам хорошо видно это.
поедем вот сюда, где много грязи и зарослей. Дальше не поедем, так как там, ну, слишком много грязи. Едем. Тут какой-то гараж построили даже. Въезжаем в лес. Главное, ни на какой камень не наткнуться. Ух, что-то здесь травы. Сколько много. Здесь какой-то мусор. Вот сюда надо ехать нам. Какой лес, какое дерево с грибом. Есть, я проехал. Оба. Здесь была яма. Yes. Так, продолжение нашего влога. Сейчас я снова еду катать. Тут были поблизости полицейские. ДПС. Вот, и прямо, надеюсь, прям так это страшно было немного. Главное, чтобы они меня не поймали. Да, в принципе, у них нету никаких оснований меня остановить. Так что все будет окей. Так, надо задом сдать. Блин, мало скорости взял и не заехал. Вот, сейчас нормально скорости взял побольше и заехал сразу же. Сейчас чуть покатаем и двигаемся на лыжную базу костер распаливать. Ой-ой. Сейчас в лес, наверное, не поедем, а поедем вот сюда. Другой лес немножко. Вот в эту лужу не поедем, потому что она какая-то грязная. Какая-то то ли водосточная.
я здесь буду делать землянку. Так, нам нужно вот сюда. Нужно не отвлекаться от дороги. Ё-моё. Ух ты. А, я не туда поехал, блин. Не в ту сторону немножко. Так, ну я думаю, вот здесь оставить мой квадроцикл. Вроде здесь нормальное место. Итак, вот мы добрались. Итак, мы приехали. О, дерево как скрипит. Итак, сейчас будем распаливать костер. Я взял газету. Вот, слышите? Вот место. Мы здесь были 9 мая. Сейчас, кто не знает, ну, вы, наверное, не знаете, сейчас вроде 13-е. Да. Мои костровые спички. Вон там я оставил квадрик. Костровые спички. Лопата. Это наконечник. И там должна быть где-то моя лопатка. Так, а где же моя лопата? Вот она. Так, сейчас будем как-то это все дело распаливать. Ребята, это реально какой-то закон подлости. Вот, смотрите. Сейчас я вам покажу. Еле-еле, блин. Сейчас, блин, потухнет. А дыму-то сколько наводит. Вам, наверное, на камере не видно. Вот и все, вот он тухнет. Потух собака. Делаю я, короче, шампур. Надеюсь, вам видно. Вот у меня есть вот такой вот наборчик Россия. Здесь у меня все принадлежности для похода, для охоты, для рыбалки. Ложки, вилки, тут фонарик, стаканы. Но сейчас нам нужен ножик. Кстати, на этом ножике есть компас даже. Так надо разобраться, как этот ножик открывается. Сейчас. Как так? А вот. Все, я его открыл. И сейчас счистим. Все нам, что не нужно. Вот там люди ходят. Теперь Ой, извините, я вас уронил, ребят. Наблюдайте, что буду я делать. Беру я сейчас хлеб. Сейчас нанизаем хлеб на наш шампур.
Так, вот. Ну, криво, конечно, но нанизали. Теперь берем, кладем газетку вот сюда. И отрываем еще кусочек газетки. Кладем его вот сюда. Теперь берем, как всегда, нашу спичку. Быстро как-то даже поджиглась. Подожглась. И жарим хлеб. По-быстрому. Блин, только дым идет. Газеты. Пожертвовал спичками некоторыми. И вот вроде что-то получается. Жарится. Совсем потихоньку, но жарится. Вообще шикарно. Костер потух, а хлеб-то пожарился. Люблю, когда он такой поджаристый, прям черненький. Сейчас буду его ножиком снимать. Ребят, там была белка. Вон он, вон он. Пойду, подойду поближе. Блин, не видно. Вон, бежал. Смотрите, вот он. Вот она, белка. Гляньте, как я близко подхожу, она даже не боится. Вот она. Кс-кс. Хоп. Белка. Заехали в заросли. Здесь красивую фотку сделаем. Ладно, ребят, вот такой вот получился видос. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока, до новых встреч.